Аж вода в пруду покрылась льдом, а по льду толпой ходили утки, злые и голодные притом. И спросил я уток: отчего же не летите, утки, вы в теплые и дальние края? Оттого мне утки отвечали, что пускай растет там ананас, в тех краях умрем мы от печали, ибо здесь родина у нас. Поборов урчание в желудке, я подумал: важно, ё-моё, вот они, простые наши утки, вот оно, отечество мое. И пошел. И пошел. Ровно ставя ногу, даже позабыв ее обуть. И луна светила мне в дорогу, и звезда указывала путь.